учебная, учебно-тренировочная, тренировочная. Учебная – это когда вам показывают либо какие-то новые вещи, ну, обычно, когда вам показывают что-то новое. И вы не можете нормально нарабатывать, вы не умеете еще делать. Вы пробуете, пытаетесь вас Учебно-тренировочная – это то, что у нас сейчас. То есть вы, в принципе, с этой техникой уже знакомы, вы умеете делать это просто лучше или хуже. Но я даю какие-то коррекции, и вы его совершенствуете. А тренировочная – это когда вы классно его делаете, у вас уже пояс, который показывает, что вы эту технику Можете ее нормально, и вы уже дорабатываете ее быстро, сильно, мощно, там, на скоростной на динамике, там, ханковаза, Это уже тренировочный Семинар тренировочный быть не может. Семинар может быть учебно тренировочным Либо учебным. Либо я вам даю что-то новое, что вы, вы не знаете, тогда мы делаем это медленно аккуратно и не устаем. Либо мы делаем что-то немножко новое, немножко старое, но корректируем. Понятно. К чему я это сказал? На семинаре учебно треночка Вам не нужно работать на обе стороны, направо и на Делайте на ту сторону, на которую у вас лучше получается. Вы иначе просто не научитесь. У нас нет возможности стоять сейчас, как на тренировке, и делать 100 раз через бедро. У нас есть возможность сделать его 10-15 раз, может быть 20. Лучше сделать на одну сторону, вы поймете принцип, потом а вы будете нарабатывать, если захотите на вторую. Можете вообще не нарабатывать, это не принципиально на самом деле. Вот. Либо, э, если вы будете делать 5 раз направо, 5 раз налево, вы в результате никак не научитесь, и не поймете не почувствуете. Задача этого семинара – это ну, как бы, почувствовать вкус чего-то другого. То есть я, казалось бы, бессистемно даю, но на самом деле как бы мы все работаем с одним и тем же принципом. То есть вот задача нашего первого занятия – это было почувствовать, как использовать весь вес вашего тела против тела противника. То есть будь то КТГЕШ, будь то Кошинаги, будь то работа внизу, но все построили на этом принципе пока что. То есть у нас есть много принципов. Если бы, например, моя задача была бы работать с уходом с линии атаки, то мы бы могли бы делать те же самые приемы, только с другими акцентами. В то же самое случае и другой, те же самые приемы. Если бы наша задача была бы там работать еще какой-то принцип, там кузушек, акцент делать на кузушек, мы бы работали по-другому. Но вот ваш уровень сейчас это научиться делать мощные амплитудные движения всем телом. Поэтому мы делаем именно так. То есть нарабатывайте на одну сторону, на ту, на которую вы чувствуете, что у вас легче получается, чтобы почувствовать, потом доработайте то, что вам нужно, уже на тренировках с вашими сенсами. Понятно? Еще раз. Кошинаги три раза. Таким вот образом. Смотрите. Не делайте ошибок, которые допускаются в спортивном борьбе. У вас нет возможности в реальной ситуации подойти, примериться, взять левый рукой захват, потом правый, потом сделать вот как было сейчас пробежаться, а потом бросить. Это невозможно. Если вы будете привыкать так делать, вы так и сделаете в реальной ситуации и отхватите коленом голову. Подошли, момент, когда руки коснулись вашего противника, это уже выведение из равновесия. Не должно быть так. Взял, взял, вывел. Он ударит. Он не будет ждать. Коснулись его, все, вы свои руки, считайте, отключили уже. А у него и руки, и ноги свободны еще. То есть момент, когда вы его коснулись, это вы его уже покинули, уже выведение. Первое движение, второе движение, подворот, бросок. Три раза. Отжимай.